Приветствую всех, кто посетил мой канал, я родом из детства. Сегодня мы листаем страницы детских журналов «Мурзилка» и «Костер». Приятного просмотра! Детский журнал «Мурзилка», год 1940. Кто хитрей? Мне сказал однажды дед: ты смотри, не лазь в буфет, там на самой верхней полке поселились злые волки. Только дедушка уснул, я скорее подставил стул, приоткрыл немножко дверцу, отодвинул банку с перцем, переставил всю посуду. Я волков искал повсюду. Поутру проснулся дед, не спеша открыл буфет. Думал к чаю взять ирисок, а ирисок нет как нет. Обыскал он все до щелки, заглянул и вверх, и вниз. Я сказал: наверное, волки утащили твой ирис. Рубрика «Кругоскоп». Мушиная нога. Это старая ваша знакомая, а это конец ее ножки увеличено в 50 раз. На ней видны два когтя, ими муха цепляется, когда шагает по неровной шероховатой поверхности. Еще видны две липких подушки, без них муха не могла бы разгуливать по потолку. К этим-то подушкам и пристает всякая грязь, бактерии, на них муха и разносит заразу. Если у человека были бы такие подушки, только побольше, конечно, он тоже мог бы ходить по потолку, но ему бы пришлось для этого на каждой ноге таскать подушку около 16 килограммов весом. С таким грузом, пожалуй, и не захочется гулять по потолку, правда? Хитрость Уатта. До сих пор мощность машин, которые двигают поезда, пароходы и станки на заводах, сравнивают с силой лошади. Про двигатель говорят, в нем 500 лошадиных сил. Впервые стал сравнивать машинные силы с лошадиными англичанин Уатт, который изобрел паровую машину. Такой пересчет машинных сил на силы лошади был очень нужен. До изобретения паровой машины насосы, качавшие воду из шахт, приводились в движение лошадьми. Паровая машина заменяла живых лошадей, и надо было знать, сколько лошадей может заменить одна машина. Счет на лошадиные силы привился, да так и остался. Но вот чему всегда удивлялись инженеры, почему лошадь, с которой сравнивал мощность своих машин Уатт, в 1,5 раза сильнее обыкновенной средней лошади. Где это откопал Уатт такого гигантского коня? Или он просто не умел точно измерить силу лошади? На самом деле Уатт имел дело с самыми обыкновенными лошадьми и отлично знал настоящую силу живой лошади. Недавно объяснилось, почему он считал 1,5 лошади за одну. В библиотеке старого английского города Бирмингема был найден альбом с пожелтевшими от времени газетными вырезками. Никому неизвестный владелец этого альбома наклеивал в него сообщения об убийствах, пожарах и других происшествиях, которые случились в прошлом веке и совсем неинтересны сейчас. Но, проглядывая их, нашли маленькую заметку, в которой было рассказано, почему машинная лошадь Уатта сильнее обыкновенной лошади. Уатт знал, что покупатели его первых паровых машин будут сравнивать их работу с работой живых лошадей. Он боялся, что лошадь покажется им чего доброго удобнее, поэтому, когда он выпускал машину мощностью 15 лошадиных сил, он на всякий случай говорил, что в ней 10 лошадиных сил. Фабрикант покупал машину в 10 лошадиных сил, а на самом деле, сам не зная того, приобретал машину в 15 лошадиных сил. Когда эта машина работала лучше, чем 10 живых лошадей, он очень удивлялся и радовался. Слава паровых лошадей сильно возросла, а сейчас мы себе даже представить не можем, что бы мы делали без миллионов паровых машинных лошадей, которые работают для нас повсюду. Рубрика «Займись чем-нибудь». Загадки. 3 медведя. Какой медведь самый большой? Одно на поляне, другое в кармане. Вот слово. Для решения в нем отыщите два значения. Несется первое к реке, другое щелкнуло в замке. Одно лепечет на поляне, шумит в лесу и на лугу. Другое улеглось в кармане, и там все время ни гугу. Журнал «Костер», год 1956. Листик, листик, листик вырезной, солнышком окрашенный, был зеленым ты весной, а теперь оранжевый. Ты на дереве висел лишь сегодня утром, а теперь вдруг полетел с ветерком попутным. Над поляной закружил в предвечерней просени и беззвучно объявил о приходе осени. Ян. Перевод с латышского. Корабль военный входит в порт желанный. Весь в ярких флагах, мальчику знаком.
Сегодня праздник радостный для Яна. Спешит он в гавань встретиться с отцом. Отец здесь самый статный, самый смелый. Он загорел на вахте боевой. Блеск золотых нашивок, китель белый, с эмблемою фуражка у него. Пусть над лбом его белеет просить. Он молодой, он море властелин. Любимый командир своих матросов, таким отцом гордится вправе сын. Спускается моряк неторопливо, нарядной корте пламенем горит. И вот уже в объятиях сын счастливый, он моряку, волнуясь, говорит: «Отец, мне здесь на суше надоело, возьми меня с собой в морской поход. Я так хочу взлететь на мачту смело, хочу увидеть, как орудие бьет». Отец смеется: «Нет, сынок, послушай, для нас морские нелегки пути. Чтоб научиться метко бить из пушек, ты должен школу строгую пройти. Когда пройдешь науку в нашей школе, и ты взбежишь по трапу корабля, ты будешь бороздить морское поле, владеть тяжелым колесом руля. По компасу в лавине брызг соленых ты будешь зорко править кораблем. Любую бурю встретишь непреклонно, таким, как я, ты станешь моряком. Пойдешь сквозь шторм, упрямо зубы стиснув. В бою ты будешь смелым, мальчик мой, за край родной не пожалеешь жизни, как не жалеет твой отец седой». Ладони отца сжимает крепче Янис, стучат их одинаково сердца. Я закалюсь в учебе, испытаниях, достоин буду своего отца. Это что за небылица? На спине у зверя птица. Почему сидеть ей там разрешил гиппопотам? Потому что птица может вмиг склевать букашек с кожи. Тук-тук-тук, букашек нет. И уборка, и обед. Лена. Я с работы после смены возвратился в 3 часа. Тихо всхлипывает Лена. Рукавами трет глаза. Головы не поднимает. Грустный голос хрипловат. В комсомол не принимают. Рановато, говорят. Чем 7-й соседний класс лучше нас? Льются слезы, как не прячь их, по щеке, по губе. И от этих слез горячих стало мне не по себе. Что отвечу ей? А Лена ищет в метрике ответ. По подсчетам неизменно нет 14 лет. Нет 14 лет, нет. За окном темнее стало. Лена села у стола, посидела, повздыхала, сумку с книжками взяла. Над тетрадкой, как в школе, вновь склоняется она. Ничего, что в комсомоле нет пока всего звена. Примут наше все звено. Все равно. Трудная задача. На странице трудная задача. Смотрят цифры круглые и хитро. Так решать ее или иначе. Лоб наморщен, высохло перо. Стал мальчишка тихим, невеселым, свет не мил и вечер нехорош. Сделалось перо таким тяжелым, что его никак не шевельнешь. Может он нести поклажу долго, не роптать в походе много дней. Может переплыть мальчишка в Волгу, если только приналечь сильней. Даже если он в пути устанет, в хлопьях снега с головы до пят, никогда на лыжах не отстанет. Это так, спросите у ребят. Но застыв теперь с пером чернильным, словно потерявшийся во мгле, показался он себе бессильным, слабым человеком на земле, словно он не прошагает долго и ребят на лыжах насмешит. Переплыть никак не сможет в Волгу, если ту задачу не решит. И такая горькая досада вдруг парнишку за сердце берет, и такое огненное надо подает всего его вперед. Закусил губу он, чуть не плача, руки сжал, нацелил взгляд остро, и пошла, пошла, пошла задача, заскрипело яростно перо, словно он незримыми ключами с каждой скобки снять сумел замок, словно он руками и плечами сдвинуть цифры разума помог. Китайские басни. Говорить тоже надо уметь с пользой. Цзы Цинь спросил своего учителя Мо Цзы: «Учитель, если человек обладает даром слова, хорошо это или нет?» «Если он говорит слишком много, — ответил Мо Цзы, — то в этом нет никакого проку. Вот, например, болотная лягушка целый день квакает, до того старается, что даже глотка пересыхает,
а на нее все равно никто не обращает внимания. А петуху в курятнике достаточно 3 раза кукарекнуть, и все уже знают, скоро рассвет. Поэтому, если уж говорить, так надо говорить с пользой. Надо помочь росткам. Жил один беспокойный человек. День и ночь думал он, как бы заставить хлеб на полях расти быстрее. Но хлеб, словно назло, ему по-прежнему созревал медленно. Наконец ему в голову пришла счастливая мысль. Он отправился в поле и начал потихоньку вытягивать один за другим ростки из земли. Проработав так целый день, он очень усталый вернулся домой и сказал домашним: «Вот видите, я трудился как вол, но зато, по крайней мере, все ростки стали значительно выше». Его сын тотчас же бросился в поле, чтобы собственными глазами посмотреть на чудо. Но когда он взглянул на ростки, то увидел, что они уже совсем завяли. Устрица и птица рыболов. Однажды речная устрица лежала на песчаной отмели и, раскрыв створки раковины, грелась на солнышке. В это время мимо проходила птица рыболов. Заметив устрицу, она подбежала к ней и запустила клюв в раковину, рассчитывая полакомиться устричным мясом. Но устрица быстро захлопнула створки раковины, и клюв птицы оказался крепко зажатым. Поддаваться друг другу обоим не хотелось. «День, 2 дня не будет дождя», — говорила птица рыболов. «Воды нет, обратно в реку не вернешься, вот и умрешь тут». «А если я тебя не отпущу? День не поешь, 2 не поешь, смотришь, и тебе не жить», — говорит устрица. Долго спорили устрица и птица рыболов. В это время проходил рыбак и голыми руками взял их обоих. Аркадий Гайдар к 15-летию со дня смерти. В своих книгах Аркадий Гайдар запечатлел жизнь нашей страны с первых лет ее существования. В гражданскую войну вместе с вашими дедами сражался за светлое царство социализма Борис Гориков, герой повести «Школа». С вашими отцами Толя и Владик разгадывали в Артеке военную тайну. Вместе с вашими старшими братьями и сестрами росли Чук и Гек. Люди, которым сейчас по 25-30 лет, по примеру Тимура, в Великую Отечественную войну, как умели, помогали Родине. Гайдар хорошо понимал ребят. Герои его книг – твои друзья. Разве не дружил ты с такими, как запасливый, хозяйственный Чук, как смелая рыжеволосая 5-летняя путешественница Светлана, волевой, подтянутый командир в синей безрукавке с красной звездой на груди Тимур? Аркадий Гайдар любил писать о хороших людях и о счастливой жизни, но он не скрывал от читателей трудностей и опасностей жизни. Нельзя же, чтобы ребята, как Гек, думали, что если над ними светит солнце, то значит нигде нет ни дождя, ни туч. Писатель напоминает, как важно уметь отличать хорошее от плохого и быть зорким, упорным и решительным в борьбе со злом. Ведь юный барабанщик Сергей Щербачев, едва не запутавшись в сетях врага, в решительную минуту храбро встал перед ним лицом к лицу. А Тимур и его отважная команда не побоялись хулиганов, квакинцев и одолели их. Своей повестью о Тимуре Аркадий Гайдар показал, как ребята могут выполнить свой долг патриотов. Тысячи мальчиков и девочек поняли писателя, отозвались на его слова славными тимуровскими делами. Что такое настоящая дружба? Как поступить, когда тебе трудно и не весело? Как оставаться всегда верным долгу и стойким? На эти и многие другие вопросы Аркадий Гайдар своими книгами помогает найти ответ. Александр Введенский, Коля Кочин, год 1930. Кто растрепан и всклокочен, кто лентяй и озорник? Ну, конечно, Коля Кочин, отстающий ученик. На уроке наш учитель Петр Иванович Петров просит: «Дети, не кричите, я сегодня нездоров. Кто шумит на задней парте? Позовем его сюда. Пусть укажет нам на карте все большие города, все моря и океаны, реки, горы, вулканы. Где Сибирь, а где Кавказ, где Урал, а где Донбасс?» Отвечает Коля Кочин. «Хорошо, я знаю, очень стоит Урал на Тереке, в Северной Америке». И прибавил Коля далее: «А Донбасс – река в Италии». Перемену в нашей школе окружат ребята Колю. В Южной Африке Саратов, скажет Боря Аккуратов,
А в Австралии Берлин, скажет Петя Бородин. А в Варшаве есть река под названием Ока. Посмотрите, Коля Кочин чем-то очень озабочен. Посмотрите на него, глупый, как сорока. Он не выучил урока и не знает ничего. А теперь, сказал учитель Петр Иванович Петров, попрошу я вас, решите мне задачу про коров. 5 коров траву едят, 10 на реку глядят, а 14 коров гуляют. Сколько это составляет? Отвечает Коля Кочин. Хорошо, я знаю очень, ровно 350 было этих поросят. В перемену в нашей школе окружат ребята Колю. Сосчитай-ка, голова, сколько будет 2 × 2? И ответил Коля Кочин, огорчен и озабочен. Я не знаю ничего. Сам не знаю от чего. Я без денег, я тупица. Разучился я учиться, ухитрился потерять и задачник, и тетрадь. Перестаньте вы смеяться, помогите заниматься. Все сказали, ладно, можем, сообща тебе поможем. Зимним вечером у нас собирается весь класс. Ванька Тычкин, сев за парту, тычет пальцем прямо в карту. Это линия река, а зовут ее Ока. Вот Сибирь, а вот Кавказ. Вот Урал, а вот Донбасс. Вот Ростов, а вот Саратов, объясняет Акуратов. Вот Париж, а вот Берлин, объясняет Бородин. Так ребята в нашей школе помогли учиться Коле.